Друзья, всем привет! Если вы заболели, у вас кашель, не поддается лечению, и этот старинный рецепт очень быстро поставить на ноги. Можно даже применять, если сильный бронхит. Для этого нам нужно взять молоко, также понадобится пищевая сода, сливочное масло, мед, яйцо. Не забудьте сразу подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы быть всегда в курсе новых интересных видео. Первым делом нужно прокипятить стакан молока. Пока молоко кипятится, нам нужно взять одно яйцо и его взбить. Берем только желток, белок нам не нужен. Взбиваем желток. Добавляем туда 1/4 чайной ложки пищевой соды и взбиваем. Яичную массу пока убираем. В вскипяченное молоко добавляем столовую ложку сливочного масла. Растворяем. Столовую ложку меда. Все тщательно перемешиваем, чтобы все это хорошо растворилось. И осталось нам добавить яичную смесь. Все тщательно перемешиваем. Это очень эффективное средство, причем не только от кашля, но и от бронхита, трахеита, ларингита. Это народное средство, давно себя зарекомендовало, но, как правило, нужно проконсультироваться у врачей. Но они, наверное, в курсе этого рецепта, потому что он очень давно используется. Так что, если заболели, то принимайте вот эту смесь. Очень хорошо помогает. И желательно, конечно, чтобы оно не остыло, а в таком вот горячем состоянии пить. 1 стакан выпили. Не почувствовали облегчения, еще второй стакан часа через 2-3. И вот так вот часа 2-3 и выпили. Очень хорошо помогает, желательно еще и на ночь. Так что обязательно делитесь этим рецептом с друзьями, им тоже пригодится. А на этом я хочу с вами попрощаться. До следующих встреч.